Так, всем доброго времени суток. Записываю видео впервые, так что не обессудь. Появилось бряканье Passat B6. Бряканье малейшие какие-то неровности. Брякает спереди, не мог понять, что это такое. И вот вывесил в обе стороны вывесил. Вот на танкратах машина висит. А теперь беру рукой стойку стабилизатора и вот так вот вверх-вниз. Вот этот бряканье раздается по всему кузову. Очень неприятное. Так что виновник выявлен. Будем менять.